Брилёв Александр Анатольевич, Граб Александр Владимирович, Арзамасов Владимир Александрович, Граб Сергей Владимирович, Рябова Юлия отчества, Козловский Сергей Николаевич, Аладинская Лидия Васильевна, Степанадзе Михаил Таржанович, Бержанович, а, Иван, Иван Иванович Грышко. Хаджинов Геннадий Николаевич и Сергей Николаевич Ластенко. Кто-то против? Один Кто за? Иван Иванович Гришко, я понимаю, человек как с Майданом, у нет никаких личных предубеждений и никаких моментов, но... Я полагаю, что человек больше будет уделять, уделять времени другим направлениям, как бы, кроме ну, не работы в нашем Дарвинском районе. Во-первых, во-вторых, человек больше, как мне кажется, настроен на личные амбиции, удовлетворение своего, я не скажу эго, но в общем, мы видели сцену, когда люди меряют с достоинствами, ничего я более. По шло. Я не вижу, что это Ну, это личное мое мнение. Спасибо. Когда у меня предложение. Давайте проголосуем за каждую кандидатуру. В отдельности. Если не против, то так и сделаем. Чтобы не списком голосовать, а за эти фамилии поименно. Согласны? Да, да. Давайте так. Первая кандидатура. Брюлев Александр Анатольевич. Кто против, кто за? За, за, да. за. Против есть? Поздержались? Нету. Вторая кандидатура. Граб Александр Владимирович. За. За. Да, за. Да. Третья кандидатура. Арзамасов Владимир. Александрович. Ну, на а? да. Молодой. Кто против? Не против, да. Граб Сергей Владимирович, его, к сожалению, нет, он находится, координирует движение сейчас. Да. За. За. Ну да. Рябова Юлия, вы это только что видели? Да. За. За. Козловский Сергей Николаевич, координатор автопатрулей наших, он стоял вот только что здесь, сером. Р... Спит мало, скажу да. честно. За. Э -э Иван Иванович Гришко. Вот только что было выступление. Кто за, кто против, прошу проголосовать. Я, честно говоря, не знаю, товарищи не учу сказать. Пожалуйста, голосуйте. А кто, его знает? Кто а кто его знает, кто может его представить? Вот было сказано человеком мнение. Может кто-то скажет в поддержку. Давайте, если есть такой вопрос. Иван Иванович Гришко пока останется под вопросом, потому что. Э Скорее всего, что он ну, понятно, что он киевлянин там родился в Бортничах, но скорее видим. всего, что они просто будут координировать с нами движение, поэтому в штабе, ну, вряд ли он нам чем-то сможет как помочь. Как наблюдатель, как совместно, пожалуйста. В штабе он вряд ли сможет помочь и а, Аладинская Лидия Васильевна единогласно. Степанец, а, Степа, Степанадзе, Степанадзе Михаил Бажанович. Бажанович. Единогласно. Хаджинов Геннадий Миколаевич. Единогласно. И Сергей Миколаевич Ластенко. Единогласно против никого, да? Все. Тогда у нас в данном случае избрано Штаб в составе 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 человек. Лидия, вы протокол не сели, да? Тогда я предлагаю, что уже руководителя штаба...